Ну, мы настраивались на этот матч. Мы всю неделю готовились, даже больше, чем всю неделю, когда вот узнали только, кто у нас будет в кубке. Мы разбирали эту команду, мы готовились, очень серьезно подходили, так хотели дальше пройти и понимали то, что мы эту команду можем пройти. А так, очень трудный матч со своим хорошим исходом. Ну, на бумаге это первый, но они идут на последнем месте. Да и посмотреть сейчас первую лигу, то что там плюс-минус все команды одинаковые. Да и у нас подбором игроков, я не могу, даже не могу, не хочу сказать то, что у нас кто-то слабее на какой-то позиции. У нас вышли две, можно сказать, равные команды и боролись за проход дальше. Про второй тайм, ну, мы все горели, то что пройти дальше, хотим, так сказать, как Кира говорит, пошуметь в кубке. Вот. Немножко пошумели, сейчас дальше еще будем шуметь. Да не знаю, как-то почувствовал уверенность, может, после первого гола. Но даже в первом я не уверен был, что забью. Вот. Спасибо вам за то, что приходите поддерживать нашу команду. Это очень приятно, это очень, так сказать, подбадривает на какие-то великие дела, может, поступки какие-то. Вот. Приятно вас видеть на стадионе. Ходите чаще, больше. Мы же ради вас играем. Спасибо большое с победой. Ну, не только нас, но и болельщиков, всех нас. За счет чего? Я думаю, что за счет самоотдачи, хороший настрой. Ну и считаю, по моментам мы больше создали, да, переиграли. Ну, это сугубо мое мнение, переиграли соперника. Хотя хоть и пропустили три, но думаю, что мы заслуженно победили. Ну, еще раз говорю, сейчас... Все борются, да, все хотят победить. То, что они находятся в первой лиге, не думаю, что сильно класс, наверное, отличается. Примерно мы были равны по уровню соперники, поэтому удача на нашей стороне. Хочу поблагодарить болельщиков, что пришли. Сегодня их было много, поддерживали, было слышно, как они переживали за нас. Спасибо им большое. Надеюсь, мы оправдали их надежды, да, подарили какие-то эмоции. Много голов, это всегда приятно для болельщиков. Не очень приятно для тренера, головная боль, но болельщикам это нравится. Хорошо, что мы выиграли. Спасибо им большое за поддержку.